Друзья, мы рады вас приветствовать на канале Якутия-24. Это проект «Испытано на себе». И, как я думаю, вы уже поняли, сегодня у нас речь пойдет об автомобилях, а в частности о замене масла. Что для этого нужно делать, как делается этот процесс и многое-многое другое. Я думаю, что многие из вас сегодня найдут ответы на эти вопросы. Ну, а то, что я нахожусь уже в рабочей форме сотрудника по замене масла, СТО «Фильтр», то, соответственно, сегодня я это все испытаю на себе. Для того, чтобы, так как у меня очень такие поверхностные познания в этой сфере, я думаю, нам нужен будет специалист, который нам все подробно расскажет и ответит на все наши и ваши вопросы. И давайте мы с ним познакомимся. Это Сергей, старший консультант СТО «Фильтр». Сергей, добрый день, Руслан. Приветствую. Ну, я сегодня полностью становлюсь сотрудником по замене масла. Какие мои обязанности и что я должен делать? Так, в первую очередь мы делаем осмотр автомобиля. Состояние масла, уровень масла, состояние масла во всех агрегатах. То есть коробка автоматическая, мосты или вторая раздатка. Ну, я думаю, что достаточно такой обширный как процесс. А вообще вот специалист, который опытный, да, за какое время может управиться? С этим управляется специалист, автомеханик, минут 5, в зависимости от сложности автомобиля. Автомобили разные, от 5 до 10 минут осмотр происходит. Окей. Ну что, давайте начнем. Начнем с самого базового, то есть осмотр автомобиля. Друзья, мы находимся, напоминаю, в СТО «Фильтр», и здесь, как я понял, для каждого действия есть свой специалист. Познакомьтесь, это Сергей, механик, и сейчас мы вместе с ним сделаем быстрый осмотр автомобиля. С чего вы начинаете? Ну, сначала машину мы загоняем в сервис, смотрим спецификации автомобиля, то есть допуски по маслам, по техническим жидкостям, то есть антифриз, тормозная, какие правильно жидкости, по каким допускам сюда следует заливать. Потом смотрим пробег, то есть насколько большой пробег в автомобиле. То есть если, допустим, в автомобиле пробег небольшой, то масло более такое жидкое идет. Если побольше, то можно залить более густое масло. Ну, чтобы, соответственно, меньше расход, меньше был масложор. Ну и дальше берем оборудование. То есть имеется в виду тестер для тормозной жидкости. Потом смотрим, такая вот вещь называется рефрактометр. Это она измеряет плотность антифриза. И, соответственно, попутно все технические жидкости делаем их осмотр. Ну и в процессе принимаем решение, какие еще могут поездить, то есть еще не требуют замены, а какие следует заменить. Ну, давайте приступим тогда. Хорошо? Хорошо. Так, я, кстати, вот рефрактометр видел, да, то есть это для антифриза. Он Да, для антифриза. показывает температуру, Да, а вот плотность. плотность, а про вот тормозную жидкость, это я первый Тормозная раз такое жидкость, вижу. тут принцип такой простой. То есть получается, чем больше содержание влаги тормозной жидкости, тем лучше между электродами проходит электросигнал. И, соответственно, чем больше содержание влаги, тем, соответственно, хуже для тормозной жидкости. Все, Ну, понял. в данный момент можем замерить. Так, тормозная у нас здесь. То есть датчик внедряем туда и, соответственно, смотрим. Ну, пишет прибор, вот, окей. То есть все в рамках приличий. Ну, то есть это именно для лета нормально. Для зимы это не очень. Если бы приехали осенью, перед зимой, то лучше было бы ее, конечно, заменить. А он окей, а потом еще есть выше good, да? Ну да, в процентном соотношении. На самом деле мы уже в процессе опыта не смотрим на вот эти показатели, окей, не окей, мы уже смотрим на сами цифры, да. То есть окей, это сколько было? Где-то Ну там 70? 80-85. Ну, то есть для лета это, в Ну, принципе, я думаю, нормально. что все, кто ездит по зимникам, по трассам, передвигаются в минус 50, знают, что такое ставшие тормоза, то есть которые практически не работают. Все это происходит из-за влаги, которая Да, скапливается в тормозной жидкости. Да, там ледышка получается в трубках, и на морозе ее прихватывает, и, соответственно, получается тормоза колом, и, соответственно, система тормозная не работает. Ну и вообще свойства тормозной жидкости, они гироскопические.
гигроскопичность, да, то есть она очень хорошо впитывает влагу Да, в себя. она за счет гигроскопичности она выходит быстро со строя, поэтому периодически надо вот эту вот жидкость проверять, ну, поддавать проверки. Многие об этом не знают, ну, хотя бы раз в год нужно это делать. Сейчас, значит, здесь для лета у нас впереди лето жаркое, соответственно, этот тормозная жидкость в Для нормальном летнего состоянии. периода, да. Но перед нормально. зимой вы советуете, Да, скорее да, всего, да, поменять. да. То есть осенью лучше поменять. Вот тут такой нюанс у американцев, да, как Ну, расширительный бачок закрытая и тормозная система. Да, То есть по факту тут нету, охлаждающая. да, нету крышки, как вот на японских автомобилях. То есть там идет крышка, там идет клапан, рассчитанный на определенное давление. И когда превышение идет этого давления, идет автоматический сброс сюда в расширительный бачок. У американцев эта система замкнута, и получается вся циркуляция идет через вот этот непосредственно бачок. Ну, это свои такие особенности. Да, Так, я надеюсь, там антифриз хоть есть. найдем, должен быть. Так, есть. То есть опять же смотрим на цвет, на состояние. Если какие-то посторонние примеси, взвеси какие-то, хлопья, то есть он автоматически отбраковывается. Вообще, надо сказать, что так как у меня автомобиль зимой все время стоит на улице, здесь установлен Эбершпехер, я вот очень трепетно относился к антифризу. И причем пришлось его менять 2 раза, потому что в сервисе не смогли как бы аппаратно поменять антифриз. Пришлось вот это все трубки сливать. То есть, был залит плохой антифриз, слили. Потом трубки обратно поставили, соответственно, залили. Я поездил, у меня машина потом опять подмерзла, уже похолодала. Опять я к ним приехал и опять ту же самую процедуру сделали. Почему-то не смогли аппаратно как бы поменять антифриз. Ну, здесь особенность конструкции охлаждения в том состоит, что часто при замене аппаратно она завоздушивается система. То есть либо нужно использовать прибор, который не у каждого есть, который автоматически сразу развоздушивает, либо в несколько этапов это делать. То есть прогнать, потом лишний воздух в процессе езды выходит, и потом еще раз надо будет еще раз его выгонять. Ну, это, в принципе, японцы и хороши, да, что там... Ну, это сейчас всё делается. современные японцы это тоже двухконтурные. Это именно до 2000-х годов система охлаждения была проще. А сейчас уже после 2000-х пошли уже там электропумпы там и все вот эти остальные дела. И то есть бывают уже свои нюансы. То есть бывает замена антифриза, бывает растягивается на целый день, грубо говоря. Ну, я человек, вот этот автомобиль 2003 года, это для меня самый новый автомобиль. Все автомобили у меня были 90-х годов, поэтому я вот такой вот немного древний в этом смысле. Ну, посмотрим. Давайте. Так. Плотность. Ну, сами можете убедиться. Вот. Правая шкала, на свет смотрите, 40. Это очень хорошая плотность. Так, самое... С правой стороны, там граница между минус- белым и синим, минус 40. вот видите, 40 показывают, это очень хорошо. То есть это практически можно даже на такой плотности даже зимой ездить, ничего страшного не будет. Да. То есть также элементарно достается щуп, протирается чистой ветошью. И вот здесь есть спецификация такая, вот видите, это вот именно идет уровень. То есть на горячую идет, допустим, не меньше 40-45 градусов должна коробка быть нагрета. И получается в этом допуске вот идет насечка, это нижний минимальный уровень, это верхний. Ну и желательно, чтобы в этом диапазоне был уровень масла. Кстати, я думаю, что, может быть, некоторым телезрителям нужно объяснить, почему именно на заведенную измеряет уровень масла в коробке автомат. Но, к сожалению, ниже уровня. То есть он- серьезно? Да, немножко надо долить. Видите, ваш даже на кончике щупа. А почему в коробке замеряют на заведенную? Во-первых, на горячую уровень поднимается, и на заведенную, допустим, там еще дополнительное давление в коробке создается. И то есть именно на заведенную, ну, такой допуск, просто такой параметр. То есть двигатель должен на заглушенную проверяться. То есть минимум полчаса должен движок поставить, чтобы масло стекло в поддон. А на коробке совершенно противоположный принцип. То есть мы запускаем автомобиль, прогреваем коробку, и потом уже на прогретой коробке смотрим вот эти допуски. Но у вас американец, у вас только один допуск. А, к примеру, на японцах есть, допустим, 2 допуска. Это холодный уровень, горячий уровень. То есть холодный уровень на заглушенную можете примерно посмотреть, а уже когда заводите, прогреваете, тогда уже на горячую смотрите второй уровень. А чем, то есть здесь у меня уровень был примерно вот низкий, да? Чем это грозит? Ну, чем это плохо? Ну, я как бы не агрегатчик, но в общих чертах могу сказать, что если масла мало, получается давление недостаточное в коробке, и, соответственно, коробка может подпинываться. То есть первые признаки недостаточного уровня масла – это пинки коробки при переключении. А дальше у нас только трансмиссия идет. Мосты,
Если машина новая, раздатка та же самая. Ну, обычно весной вот люди сейчас делают шприцевание кардана, то есть проверка трансмиссии. Если у кого нормальное состояние, просто доливаем. Если у кого-то требует замены, то меняем. Испытано на себе. Можно было бы использовать гайковерт, но если болты там подржавели, Так тут еще такие эти бывает болты-то. срывает. Ну. То есть лучше вручную пока. Ну, если сильно машина утеплена, бывает, там бампер даже приходится снимать. Это мы на отдельный пост загоняем, чтобы основные ямы не занимала машина. И там уже занимаемся отдельно. Ну да, кстати, у вас тут много постов, да? Сколько? Ну, у нас 5 постов. То есть получается 2 ямы и 3 подъемника. 2 вилочных, 1 ножничный. Так, ну что, друзья, сейчас мы приступаем к замене масла непосредственно в двигателе. Там еще стекать же должен Да, достаточно такой, продуем. Продуем его. И для этого нужен вот этот короб, да, который, я думаю, Да, да. многие знают. Так, давай. Так. Сюда сливается отработка, да? Отработанное масло. Здесь у нас идет моторное масло и коробочное масло. Трансмиссию мы сливаем отдельно. А, даже так. Да, потому что если кто-то, допустим, приезжает для котлов масло брать, для домашнего пользования, то трансмиссию нежелательно, чтобы она туда попадала, потому что она плохо горит и все остальные моменты. То есть трансмиссия идет у нас отдельно, в отдельной емкости. Вообще отработанное масло пользуется спросом. Пользуются, да. У нас многие переходят на котлы автономные, и поэтому на отработке топят. Так вот открываем. Соответственно, ставим канистру. Я как раз с опасностью смотрел на это отверстие, думал, сейчас как полетит сюда. Нет. Соответственно, чтобы вот меньше летело, можно сделать вот так вот, двойную. Ребята, продуйте кто-нибудь. Сейчас вот продуем воздухом обычным, остатки выдуем масла. Ну, то есть продукт продувается через масляную горловину и через щуповой канал автомобиля. То есть мы пробочку закрутили, желательно без фанатизма, потому что бывают алюминиевые поддоны. То есть, по идее, надо динамометрическим ключом вот эти моменты крутить. Ну, я уже в процессе опыта, так как я давно работаю, я уже чувствую момент затяжки. Поэтому я Ну да, это действительно такой момент. Так, все, дальше у нас идет фильтр. Фильтр. Да, то есть берем насадку, берем краб. Так, это специальный ключ, да? Да, это краб. То есть переключаешь его налево, крутишь влево. Если надо направо, соответственно, он перебрасывается сюда. Давай я покажу зрителям. У нас он вообще универсальный под любые масляные фильтры, да? То Ну, есть... только единственный момент, тут, скорее всего, им не получится. Потому что у вас здесь специфика такая, фильтр вплотную идет к самому поддону. То есть, если даже мы ножки потоньше у краба возьмем, они просто туда не пройдут. Надо будет чашку использовать. То есть, я более внимательно посмотрел, скорее всего, лучше чашкой это Чашкой сделать. тогда? Да, сейчас будем чашку. Ну, я сейчас подбирать. покажу. Вот у нас, видите, как, допустим, начинаем откручивать фильтр, и он обхватывает. То есть, если, допустим, не как у меня, да, здесь фильтр в свободном доступе, тогда она его зажимает и, соответственно, уже откручивается. Такой вот инструмент. А вообще, какие самые сложные автомобили для замены масла на вашей памяти? Так, тут подводим. Самые сложные автомобили это немецкие автомобили. Так, давай попробуем. Она горячая? Ну, вот так вот просто берите, немножко приотпустите ее, чтобы масло лишнее стекло. Вот, бросайте вот на данный момент, пусть немножко стечет. И потом можно будет полностью. Так, какие самые сложные машины? Самое сложное это вот немецкий автопром. Audi, BMW, Mercedes. А в чем сложность? Ну, у них сложность в том, что у них дополнительные агрегаты, допустим, салонный фильтр очень не в хороших местах, воздушные фильтра тоже там, пока до него долезешь. У Nissan, допустим, есть специфика, у них часто салонные фильтра в ногах водителя или в ногах пассажира стоят. То есть бывает там что-то разбирать даже приходится. Бывает даже педальный узел снимаешь. То есть педаль вместе, ну вот газулька, она электрическая, E-газ получается. И ты ее снимаешь, меняешь салонный фильтр, и потом педаль ставишь на место, потом подключаешь сканер и еще обучаешь автомобиль, чтобы педаль корректно работала. Но мы делаем проще, мы просто ставим меточки. Говорится, мы русскими технологиями, вернее русской смекалкой побеждаем
Вражеские технологии. Ставишь маркером 2 меточки, педаль снял, фильтр поменял и также по меткам совмещаешь. Ну, потому что клиенту 1000-1500 за обучение педали платить каждый раз при замене салона фильтра смысла нет. Если можно этот момент обойти. Так, я уже заморал руку, давай. Ну, только вы его придерживаете, потому что если сейчас упадет, то мы сейчас тут все обольемся. А, то есть в нем достаточно... Нет, просто придержите, чтобы он просто не упал. Кстати, это сложно, уже она скользкая и горячая. Давайте я. Горячая. Я не был готов к такому. Так, подожди, там, может еще пусть сольется? Пусть сольется еще. Тут мы сделаем другую вещь. Мы сейчас я рука вот этот отстегну. Слушайте, это при том, что мы делаем съемку, да, и у нас как бы достаточно большое время прошло после того, как машину заглушили. Но тем не менее, все равно температура где-то, ну так как такой не теплый и не горячий чай, короче. Ну вот, кстати, у немцев есть такой момент, что они все горячие. То есть немцам надо аккуратно, они движки за температурой кипения работают. Subaru тоже, у них такая специфика, что очень горячее масло. А если учитывая, что на улице лето, то есть нужно быть очень аккуратным с этим моментом. Лучше даже человеку просто предложить полчаса постоять, чтобы немножко это все дело остыло, потому что действительно можно термический ожог получить. Вот это вообще такой момент для меня всегда, когда вот как с коробкой передач, да, то есть я, что-то думаю, коробка-то коробка там едет, то есть, а периодически я проверяю как бы уровень масла в двигателе, но вообще-то про коробку иногда бывает, что забываю. Вот, а там, видели, уровень низкий, маленький. У нас вот на фильтре что хорошо, что есть такая штука, называется личный кабинет, и поэтому человеку смс-ка приходит насчет коробки, насчет двигателя. А, да? Да, то есть человек зарегистрирован, ему на личный телефон приходит смс, вам поменять требуется масло вот такое, или там двигатель. То есть удобная очень программа. Так, ну что, друзья, сейчас я думаю, мы переключимся с вами и более подробно расскажем об этой фишке. Испытано на себе. Друзья, как уже сказали, в СТО Фильтр есть некая такая сервисная электронная книжка. То есть сейчас мы про нее узнаем поподробнее, но перед этим мы сейчас, кстати, находимся в зоне ожидания для клиентов. И здесь можно взять, пока вы ожидаете окончания работ по вашему автомобилю, можете взять кофе, например, пусть будет эспрессо. Так, ну что, пока готовится кофе, давайте мы узнаем у Сергея про сервисную электронную книжку. Что это означает? Так, в ней содержится вся информация по обслуживанию автомобиля. С каждым посещением, туда забивается пробег, при каком обслуживался автомобиль. И при каждом обслуживании высчитывается пробег за тот период, когда вы меняете масло. Основываясь на эти данные, программа сама считает и отправляет уведомление клиенту. То есть у меня, как у клиента, есть некое такое приложение, да? Не приложение, на сайте. Да. Ага. И посредством смс-ки? СМС-ки отправляется уведомление о замене масла. Ага. А как он узнает мой пробег? Допустим, вы приехали, у вас пробег 100 тысяч километров, потом, я вижу, вы, по вашему каналу вижу, вы активно ездите, допустим, приехали через пару месяцев, накатали уже 7 тысяч километров, приехали, заменили масло, у вас уже 107 тысяч километров. И основываясь на эти данные уже, программа автоматически считает средний пробег? Да, средний пробег и отправляет смс-ку. Индивидуальный получается? Да, индивидуально каждого клиента. Ничего себе. То есть, основываясь на данных, допустим, один раз приехал, заменил, второй раз заменил, на третий раз она уже, основываясь на этих данных, каждый раз напоминание. точнее и точнее. Друзья, а сейчас можно более подробно посмотреть на электронную сервисную книжку. Вообще здесь у каждого пост называется, да? То есть куда заезжает автомобиль, здесь 5 ворот, 5 постов, 2 ямы, 3 подъемника. И возле каждого поста находится вот такой вот компьютер, где можно не только электронная подобрать... сервисная книжка. Допустим, мы в первую очередь механик смотрит, был ли автомобиль у нас на обслуживании. Вводим госномер автомобиля.
Но также клиент уже на сайте может самостоятельно посмотреть. Допустим, он машину только что приобрел и обслуживался ли у нас его автомобиль. В данном случае мы видим, что автомобиль у нас не обслуживался. И все, можем сами выбрать модель, марку модели автомобиля и записаться на обслуживание. Так, кстати, мы сейчас, пользуясь моментом, даже можем в мой автомобиль уже вписать вашу систему. Да, давайте мы это и сделаем. Да, сайт тут наш aistofilter.ru. Так, ищем марку автомобиля. У нас Chevrolet. Год 2003. 2003 года. Модель Tahoe. Так. Бензин, полный подключение, полный, автоматический, да, 4-ступка. А программа вот видит марку модели автомобиля. Вводим текущий пробег. Да, еще раз повторим, что мы сейчас забили пробег. Допустим, я осенью там или летом приехал на замену масла, да, еще раз, соответственно, забили еще раз. И уже в следующий, примерно основываясь на этих данных, мне придет смс по поводу того, чтобы напомнить, да, то есть бывает же, что там, по делам и так далее. Особенно удобно это для девушки. Ну и каждый клиент тоже может зайти, выбрать какое масло, фильтра. Тут даже можно сделать заявку Да, заявку можно и сделать. записаться как бы Да. на прием, да, как Да, к врачу. да. И тут уже тоже, чтобы рассчитать время обслуживания, программа тоже сама уже основываясь на наш опыт, знает длительность замены масла, допустим, до 30 минут. Все, получается, заявка идет к нам в программу, мы видим заявку клиента и связываемся уже с клиентом. Супер удобно, да, то есть, ну и помимо, я думаю, что многие, кто тоже в сервисах, обычно вот дается такая сервисная книжка, она у вас тоже есть, да, где записывается все, как бы вручную, а здесь предлагается прям электронная сервисная книжка, которая находится всегда в онлайне, и причем при продаже автомобиля, да, можно сказать следующему хозяину, что вот у меня есть... Да, и он тоже видит обслуживание, сервисное обслуживание, всю историю. Друзья, ну что, с сервисной электронной книжкой мы познакомились. Сейчас у нас есть немного времени, чтобы Сергей познакомил нас непосредственно с самим СТО. Так, ну вот там у нас получается клиентская зона, там происходит расчет, да, все, подбор всех фильтров. Здесь вот наш автомобиль, здесь наш пост, Так, это номер 5, да? Это номер 5. У нас всего 5 постов. Ямы у нас для внедорожников, ну и как бы для маленьких машин тоже, для грузовиков. И, да, если ямы загружены, у нас дополнительно есть 3 поста с подъемниками. Мы там принимаем уже легковые автомобили. Зависит. В бочках это все масло, и вы являетесь тоже постоянным представителем, да, представители Мобила, официальный дилер Мобила, и фильтров МАН, фирмы МАН. Так, здесь у нас аппараты, все необходимые инструменты для обслуживания автомобилей. Так, ну я там вижу, что для антифриза, а это для чего? Это для замены масла в автоматических коробках, для аппаратной замены масла. Так, ну вот это знакомый, я знаю, что это такое, это для аппаратной замены антифриза. Да, все правильно. А в чем получается тонкость, да? То есть, что позволяет делать этот аппарат? Допустим, я так понимаю, дается подача, обратка? Да, подцепляется в систему охлаждающей жидкости. Почему лучше делать аппаратную замену? Для того, чтобы система не завоздушилась. При обычной замене, вот слил, залил, система может завоздушиться, и это приводит к неисправностям термостата, там, помпы, допустим, если завоздушит. Ну, самая, наверное, такая большая проблема, это когда вы едете, и у вас из печки дует холодный воздух, да? То есть, значит, печку завоздушила. Так, ну, значит, разобрались. Вот эта аппаратная замена антифриза, она позволяет этого избежать. Так, и я вижу здесь вот подъемники, да, которые внедорожники тоже поднимают, да, они? Да, внедорожники поднимают, но зависит от загруженности. В первую очередь мы заполняем ямы, 4-5 посты. И если уже там загружены легковые автомобили и внедорожники, мы можем принять так и на подъемниках. То есть основная все происходит часть там, если что,
Ну, учитывая такое большое количество постов, я понимаю, что в СТО фильтр очереди не бывает. Да, очереди особо не бывает, так как стараемся вот грамотно записывать, разговаривать с клиентом, записывать, распределяем время. Но в любом случае при полной загрузке мы все равно можем принять 5 автомобилей одновременно. Испытано на себе. Так, ну что, вновь мы вернулись обратно. Сейчас мы остановились на том, что замеряли уровень масла в переднем редукторе. Так. То есть смотрим, вытекает отсюда с этой пробочки масло или нет. Если не течет, то есть берем просто обычный народный метод, шестигранничек. И туда вот так вот раз. И смотрим уровень. Ну, в данный момент маслице грязненькое. Ну, скажем так, средней закатанности. Оно и не совсем хорошее, но еще и неплохое. То есть это как бы вы сами можете принимать решение. Если финансы позволяют, можете поменять сейчас. Если нет, то уже на следующий раз при замене. Такой немного серым оттенком, да, получается? Да, ну обычно на белую картоночку. А в целом масло должно быть прозрачным, да? Оно желтого цвета. Желтого. Оно как подсолнечное масло, такой же консистенции и такого же цвета идет. У вас, видите, уже ближе к черноте. Да. То есть уже сработка уже пошла. Ну и автоматически можем предположить, что в заднем редукторе то же самое происходит. Потому что задний редуктор, он более нагруженный. Машина в основном, когда по трассе передвигается, она же у вас ездит на заднем приводе, правильно? А вы В основном, включаете его только по пересеченной местности. Да. Соответственно, если в переднем редукторе масло грязное, то процентов 90 даю, что в заднем редукторе то же самое. И также этим меряем, да? А можно отверткой даже, обычной. Вот сейчас я ее протру. Здесь доступ нормальный. Вы можете туда вот наткнуться, смотреть. Сухая. Так, сухая. Тогда угол надо больше делать туда, более глубоко. Вообще нет. Значит, уровня недостаточно. Значит, надо доливать вам туда. Сейчас. Так. Дайте-ка я посмотрю. Посмотри-ка. Сейчас. Так. Сейчас мы глянем. Просто если хотя бы сантиметр не хватает, если уже отвертка на сантиметр до масла не достает, это уже критично. Учитывая объем редуктора, это уже примерно такая хорошая недостача уже, на самом деле. Это не очень хорошо. Да, сухо. Здесь вот срочно требуется доливка. Очень желательно сейчас долить. Так, а вот здесь вот проблемка у нас. Здесь, видите, у нас этот гаечка. Придется брать зубило, молоточек и аккуратненько откручивать. Вот это все дело. Но, к сожалению, ключ здесь проскальзывает. И наварить неудобно. Мы обычно такие вещи навариваем, какой-нибудь болт и гаечку сверху, чтобы за нее зацепиться. Но тут, к сожалению, не получится. Так, друзья, у нас такая проблема, что на пробке, которая находится на раздатке, сам вот это вот. Да, грани они слизаны. То есть сейчас Сергей предлагает специальными... Да, экстрактором воспользоваться. То есть у них зубчики, получается, и они упираются в эти сорванные грани, и потихонечку можно будет попробовать открутить. Это будет оптимальный вариант. Интересно. То есть, ну это постоянная, скорее всего, проблема. То есть, когда Да, это вот всё идёт небрежность на потоке. просто сервисменов. На самом деле люди торопятся, нормально ключи не фиксируют, и потом усилия прилаживают чрезмерно, и начинает вот пролизывание вот этих вот граней. Так, есть подходящий? Да, сейчас найдем. Так, сейчас мы, короче, возьмем на, по-моему, на 24, что ли. Да, вот, друзья, о чем мы сейчас говорим, то есть, когда автомобиль, допустим, по бездорожью двигается, или вот, допустим, брод холодной водой, если вы шли долго по трассе, то желательно, наверное, вообще остудить немного, да? Остановиться перед таким. И если заезжать, то очень так плавно, то есть по возможности, да, потому что при резком охлаждении моста, соответственно, создается внутри разряженное давление, и вода через сальники поступает в сам мост, короче. Ну, я думаю, все знают, кто ездит по бездорожью.
Ну, если не знаете, то знаете. Поменяйте. Вот. Да юборос. Поэтому нужно следить за сапунами и резко в холодную воду не залетать на скорости. Я не Мы не говорим про лужи, да, то есть лужи это понятно, это когда вы прям заезжаете, когда у вас вода, хер допустим, Ну, вверху мост полностью погружается под воду. Происходит такая вот вещь. Так, и запоминаем, что сюда сливается только от двигателя и от коробки, да? Да. Масло. Вариатор, коробка и движок. С моста сливаем в отдельную, да, емкость. Ну да, желательно. Ну это наши заморочки, многие этим не заморачиваются. Просто сливают в одну и все. А, да? Да, это просто у нас как бы мы сортируем. Технологии. Да, маслица грязные. Ну не критично, нет, по-моему, критично. Прям оно. Ну да. А она, кстати, тут же есть магнит, да, на пробке или нет? Ну у вас я, кстати, не знаю, сейчас можно посмотреть. Нет, магнита нет у вас. И уровня совсем не было, потому что, смотрите, от силы литр-полтора слилось, а не больше. Кто хочет зимой менять, мы, допустим, подогреваем чем-нибудь вот эти вот редукторы, вот эти чулки, потому что масло бывает мерзлое, и не все. Поэтому подогреваешь до большего, до жидкого состояния, да, и потом уже, ну, аккуратненько, естественно, чтобы не жечь какие-нибудь вот подушечки там. Ну просто до положительной температуры. Да, и потом продуваешь, сливаешь. Тоже Просто бывает полредуктора, оно же вот это все мерзлое, масло примерзает. И здесь. Это, кстати, нам еще повезло в том плане, что у вас еще заливная есть. Обычно стандартная кима у американцев, у них вообще ничего нету. У них получается вот эта задняя крышка, вот она сзади на болтах идет. То есть при замене масла она откручивается, обслуживается сам вот этот механизм, то есть продувается, пробивается, там все делается, и потом закручивается крышка, и потом заливается только масло. А это вот то, что тут два этих самых есть, две точки, сливная, заливная, это нам просто повезло. Поехали, Дим? Ну и, кстати, мануал не всегда совпадает с фактическим уровнем. То есть по мануалу, грубо говоря, может быть 2 литра, а мы, допустим, заливаем 2,2, 2,3. Ну, под этот. Да, под уровень. самую горловину. Ну, еще, наверное, зависит от того, как машина стоит, да, там. Ну, хотя, она же... Нет, они просто как-то Горизонтально. так меряют, непонятно, что у них вот масло вот сюда вот доходит, и вот они его посчитали. А мы льем просто, ну, как положено. То есть пока масло не покажется отсюда, капелька пока не появится, вот льем до этого момента. Вот она показалась. Вот она капелька. Ну, сейчас покажу, сейчас чуть добавим. Вот, все. А, вот она. Все. Это уже считается в уровне. 2,6. А по мануалу, да, может там, допустим, быть 2,4, к примеру. А по факту на 200-300 грамм заливается больше. Так, Дим. Ага, забирай. У нас обычно это дело быстрее. Вот если мы как бы сейчас съемку ведем, это сейчас долго. И во-вторых, мы вот инструменты залез, сразу посмотрел, какие инструменты нужны, то есть отдельно отложил. То есть такого бардака, как сейчас нет обычно. Быстро это все делается. Друзья, ну что, с нижней части с ямы мы переместились сюда для основного действия. Это, соответственно, замена масла в двигателе. Но осмотр показал такие не очень утешительные моменты. Во-первых, на заливной пробке у меня слизаны грани, то есть с ней нужно будет поработать. Это уже будет делаться в другом сервисе, который на этом специализируется. Ну и, соответственно, в коробке автомат не хватает масла. В заднем редукторе моста был маленький, да, уровень? Полуровня. Да, полуровня масла. состоянии. И масло было в плохом состоянии, мы его уже заменили. Вот, ну что, сейчас переходим сюда. Здесь, ну, на мой взгляд, ничего сложного. То есть мы правильно открываем пробку и заливаем. Да, туда единственный нужный только объем момент масла. уточнения. Вот мы забыли в гидроусилителе маслице посмотреть. Мгм, Он у вас тут в глубине находится, я как бы сразу его не нашел. мгм, Вот он здесь. Ну, здесь все шикарно. мгм. Масло шикарное состояние.
ничем горелым таким не пахнет, посторонних запахов нет, отсутствует. То есть здесь вообще претензий к этому агрегату нет абсолютно. Ну и все, нам осталось только поменять воздушный фильтр. Соответственно, вот у нас торексы, 4 штучки откручиваем, поднимаем эту крышку, ставим воздушный фильтр. Соответственно, заменяем масло. Как мне сказали ребята по мануалу, тут у вас идет 5,7 литров. Вот мы ее уже приготовили. И доливаем коробочку. Ну, коробочку мы чисто, как говорится, эмпирическим путем, потому что я не знаю конкретно, сколько не хватает. Ну, для начала нальем 1,5 литра, а потом попозже подъедете, покатаетесь. И возможность будет, подъедете, когда уже на разогретом масле, и мы уже уровень выставим. Если там чуть-чуть перелили, сольем, если чуть-чуть не долили, дольем. Ну, здесь тоже нужно отметить, друзья, потому что это все-таки американец. Вообще большинство фильтров, да, которые нужны для именно этого автомобиля, здесь все есть. Про коробку есть тоже нюанс, потому что там, скорее всего, залито не то масло, которое должно быть залито. Да, там, скорее Грубо всего, говоря, там, скорее всего, Dextron 3 от предыдущего хозяина, но посмотрели по всем каталогам, то есть, как бы, и посоветовались, скорее всего, там должен быть залит Dextron 6. Вот, но сейчас мы просто дольем туда 3-й, да, Dextron. Чуть-чуть. Да, мы просто дольем до уровня ту жидкость, которая непосредственно сейчас в данный момент у вас залита, чтобы коробочка не пиналась, корректно работала. А потом, если вы примете решение о замене, соответственно, приедете, мы вам поменяем на то, которое должно быть. Вот, я к чему? К тому, что всегда очень важно делать диагностику в правильных сервисах, чтобы вам все рассказали, все по полочкам разложили, чтобы это вас в дальнейшем, да, предостерегло от больших расходов. То есть, если вы не владеете информацией, как, например, я даже думал, ладно, там в мосту в заднем масло точно есть, я на нем еще поезжу, а оказывается там всего полуровня. То есть, и всегда нужно знать примерно, быть в курсе того, что у вашей машины, может быть, где-то там что-нибудь где-то подтекает и так далее. То есть это все показывает диагностика. Так, Ну и сейчас. неправильный подбор жидкости на самом деле приводит либо к поломке, выходу из строя, либо к дорогостоящему ремонту агрегатов. То есть все-таки желательно рекомендованные заводом-производителем жидкости заливать. Да, его можно там сильно... Да? Да, вот Так, чуть-чуть ну-ка. приподняли. Главное, чтобы вот он здесь выше. И вот так вот аккуратненько достаете. Ну, обычно он как проверяется? Вот так вот берется. То есть, если пыль с него летит. Ну, в данном случае, видите, Он неплохой, да? как бы сам материал, он серого цвета, тут толком не определишь. Но учитывая, что здесь вот пух какой-то, вот посторонние какие-то моменты, лучше все-таки его, мне кажется, поменять. Ну, есть нюанс, допустим, перед снятием любого фильтра надо смотреть попутные датчики, всякие проводочки, потому что бывает, вот, допустим, не заметишь вот этого момента, какой-нибудь проводочек, он очень коротенький, начинаешь вот эту крышку поднимать, а здесь что-нибудь отламывается. То есть посмотрел, чтобы ничего здесь не мешало, поднять, и потом уже спокойно поднимаешь, уже меняешь. Что бывает, отрывается попутные какие-нибудь моменты. Ну, то есть, друзья, все, что, допустим, как вы видели на моем примере, когда в сервисе, да, допустим, конкретно в СТО фильтр, высококвалифицированные специалисты, они смотрят, это я, допустим, могу посмотреть, там, подумать, все нормально, но на самом деле желательно всегда, чтобы была какая-то консультация от специалистов, чтобы это, еще раз повторю, вас в дальнейшем уберегло от еще больших финансовых затрат на поломанные агрегаты там, и так далее. Поэтому, друзья, всегда обращайтесь к профессионалам и, конечно же, следите за своими автомобилями. Друзья, ну что, также хотелось бы отметить, да, когда необходимость есть сотруднику СТО «Фильтр» зайти в машину, сесть, то есть за кресло водителя, то обязательно накидывается вот такая вот полиэтиленовая накидка для того, чтобы ваш салон был всегда в чистоте. И еще плюс к этому, ну это во всех уважающих себя сервисах, да, делаются такие вот магнитные накидки для того, чтобы также не там теми же пуговицами, хотя здесь на спецодежде этого нет, то есть чтобы не повредить лакокрасочное покрытие автомобиля. То есть вот такие вот мелочи, они в принципе складываются, и в целом появляется очень такое хорошее мнение о качестве обслуживания.
Друзья, ну что, хотелось бы поблагодарить СТО Фильтр за очень профессиональный осмотр автомобиля, за качественную замену масла. Ну, я думаю, что на многие вопросы, может быть, что-то много интересного вы узнали из нашего сегодняшнего выпуска. Ну, а для тех, кто заинтересовался, СТО Фильтр находится прямо около Портовского кольца. Ну что, друзья, ну и, конечно, хотелось бы вам пожелать, чтобы вы всегда хорошо следили за своими железными конями, чтобы они вам служили долго и, конечно же, качественно. До новых встреч на канале Якутия-24 в программе «Испытано на себе». Испытано на себе.